Тихо стояли деревья, сад Гефсиманский не спал. Сумерки ночи немея, скорбной молитве внимал. В тяжком борене Спаситель голову тихо склонил. Нежный и добрый учитель чашу страданий испил. Он принес почивание, острый терновый венец, гордых людей поругание, яд из порочных сердец. Жаждой томился безвинный, мира грехи он понес. Сумрак и холод могильный все испытал наш Христос. Враг, торжествуя, смеялся, правду святую убив. Там над землей возвышался крест, где Спаситель почил. Слезы струились ручьями, плакали жены вдали. Тело, обвив пленами, в гроб на покой унесли. Что же он сделал плохого, словно разбойник казнен? Нам говорит Божье слово в древних пророках о нем. Был наказуем, унижен, немощи наши понес. По повелению свыше жизнь приобрел нам Христос. Ради людей Он оставил вечную славу небес. Нас от проклятия избавил, принявши муки и крест. Тлени Он не увидел, будучи в недрах земли. Темный и мрачный обитель домом не стал для души. Рано воскресное утро, только блеснула заря, весть пролетела повсюду о воскресении Христа. Наш Иисус Победитель, славу Ему воздадим. Он наш Господь и Спаситель, Бога Небесного Сына.